А вопрос к специалистам, к Александру Токарю и Тамаре Подберезняк. Скажите, уважаемые господа, вы все-таки очень крупный специалист в своей отрасли. Есть процедура по тому, какой применяется препарат в случае отравления? Военные газы, у американцев есть антиидоты Если случается какая-то проблема в обжоговом центре, там у Столиваров, есть антиэдоты, средства? Какие средства? Где-то прописана процедура, просто сама процедура. А какие-то лежат препараты под эту процедуру? Мы как, раз, мы как раз собрались с вами, да, говорить об этой проблеме. И последний. Значит, То, что касается, допустим, данного продукта, любого химического продукта, он предусматривает себе в процессе регистрации, там обозначает, какие там э, э, вещества для скажем, снятие, токсикации и так далее. Там есть это, все это прописано. Они обязаны лежать? Они обязаны, тот, тот человек, который проводит эту работу, да, он обязан, допустим, быть осведомлен и знать, и это и в случае, допустим, каких-то проявлений он должен сообщить допустим, врачам и так далее, каким продуктом он, что, какие антидоты, как бы, и так далее. Это все прописано, это есть. Проблема в чем, еще раз я озвучу, что очень токсичный вредный, потому что в данном случае, вы же не знаете, как вот э, идет процесс попадания на Украину этого продукта. Это импортный продукт полностью, он не нарабатывается. Получили лицензию импортер, например, завез в Украину. Дальше он попадает в дистрибьюцию на продажу. Дистрибьютор в данном случае он ничем не ограничен, он его может продать любому желающему. Представьте себе, что такое, если попадает в руки любого человека, который вообще не понимает, о чем идет речь который открывает эту баночку, да, и процесс будет вот тот, что был там, да, к сожалению, на, и ничем не регулируется. Мы говорим, что, ребята, не имеет права, допустим, продавать лицензиат э, кому-либо или тому, кто не получил лицензию на выполнение деятельности по фумигации. А этого нет на сегодня. Мы настаиваем на то, чтобы, ребята, давайте ведем вместе. Законодательно, чтобы продавал тот, кто имеет право лицензионно продавать, а использовал только тот, кто лицензионно получил право на использование данного высокотоксичного продукта. Тогда можно избежать вот этих случаев, можно есть. уточнить для, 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 для публики, что просто представить весь ужас. Для Вот мы недавно слыхали о взрывах урнов в наших городах. Это является оружием массового поражения для уличных боев. Да или нет? Да. Это, да, нет. Я да. Я Значит, я должна знать вся страна, что это оружие массового поражения, да. которое находится сейчас на прилавках страны. И да. второй деликатный вопрос. Заказывало ли министерство сельского хозяйства фильм, научно-популярный, с которым было бы две проблемы высвечены. С одной стороны, что из 20 миллионов зерна, 4 миллиона зерна гибнет в стране, это проблема, которую не знал никто в стране. 4 миллиона зерна, вы только что заявили эту цифру. Ученые подтверждают, и чиновники тоже. Значит, 4 миллиона зерна мы можем дать всему, всей украинской общественности. И второе. Как спасти эти 4 миллиона зерна, не погубив людей и не подготовив улицы к э, беспорядкам, тем, которые были в Мадриде, в Греции. То, что мы реально мы уже имеем оружие на прилавках, мы знаем. Когда его изимит это правительство? Мы правильно озвучили проблему. Да? Мы эту проблему... Э, в виду, Реально это оружие массового поражения. А мне давайте сформа. микрофон, представьтесь. Э, Шкиченко Виктор Николаевич, издательство Хайвей, общественный ресурс э, журналистики Украинского интернет. Мы обратили внимание э, Службы безопасности Украины, да? что, о, к сожалению, возможном использование данного, э, скажем, продукта в террористических целях. Вот. Это, это очень серьезная проблема. На нее надо будет обратить внимание. И мы говорим, что ее надо контролировать. Контролировать ее только можно будет. Ввести паспортизацию, нумерацию той продукции, которая заходится, и отслеживать ее продвижение до конечного использования. Только так можно избежать, допустим, проблем, которые могут быть, а не могут быть действительно. Потом мы будем сидеть и точно так оправдываться, и нам неудобно будет смотреть и в глаза всем, и окружающим. Так? лицензиат разрешил же их использовать? значит, так вот, дело в том, что как раз использовали не лицензиаторы. Вот проблема-то в этом, мы ее озвучим, вот спасибо Тамаре, Тамаре, Васильевне, что она собрала нас, что в Украине обеззараживание проводится как раз не лицензиаторами. Что недопустимо вообще. Что ну, Недопустимо. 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 И мы пытаемся это, ну, доказать всем. То есть это должны быть специально опущенные бригады людей, так, которые я подчиняются. Я еще уточню, извиняюсь, Александр Петрович. Значит, справа в том, что это проблема, значит, скажем, нарушения конвенции про защиту растений. Есть такой принцип недопущения дискриминации внешних и внутренних процедур фитосанитарных. То у нас в Украине... Є явні такі ознаки дискримінації внутрішніх та зовнішніх процедур, що є також торговими бар'єрами в світовій організації торгівлі. Чому? Тому що на експорт ми більш жорсткі міри пропонуємо так, маємо ліцензіатів, маємо там певні значить, сертифікати, тобто дозвільні документи. А всередині України нічого цього немає. Тобто є порушення принципу світової організації в торгівлі. І про що вже ну, почали заявляти, ті люди, члени нашої асоціації, які є ще членами інших міжнародних скажімо, організацій, про це нам говорять. Робіть, що немає. Бо, знаєте, пан Бродський ну, дуже багато зусиль прикладає для того, щоб зробити в Україні дерегуляцію. А ми говоримо, що не дерегуляція, а коректне регулювання має бути. Цих питань, тому що яка ж це дерегуляція, як у нас чотири органи приймаються регулюванням, так? Е, є карантинна служба, яка в процесі, е, процесі скажімо так, ре, е, ну, реорганізації, є захист рослин в процесі реорганізації, є Міністерство з департаментом е, землеробства, і є ну, нова створена фітосанітарна служба. Далі у нас є сільгоспінспекція. О, п'ять регуляторів, так? А ми говоримо, що дерегуляція сплошна. Значить, а нам треба регулювання, нам не треба дерегуляції. Нам треба, щоб нам сказали наші регулятори, показали нам вільні, прозорі процедури для того, щоб ми. Розвивали свій бізнес на легальній основі, щоб цей бізнес не котився в тінь. Бо якщо ж у нас продається пестицид пестицидну дії в будь-якому газетному кіоску, це так. Якщо він продається на базарі, поштучно чого ну, цей факт, от у нас теж він задокументований, це було на Миколаївщині в одному із королі. В королі було полтавського. Полтавсько. Тобто це теж вже масові випадки. Зброя, та, що через кілька годин вб'є людину, потрапляє до неї в руки, і ця людина не має жодного уявлення. Ну, знаєте, що п'ятилітня дитина з пістолетом. Ну, от ті випадки, що ми їх розстрілювали, це люди купили, десь взяли, десь вони взяли цей фоміган для того, щоб у себе в сараї потроїть. Значить, тут східників. І якщо ми беремо банку, наскільки, мені спеціалісти, на 100 тонн, то вони висипали її в всьому сараї і втратили трьох віточок, значить, свиней, корів, все це. А скільки на 100 тонн ця баночка виглядає? Ну, спеціалісти, так, да. Літрове. Да, да, да. Да. На всякий случай представте, що це да. оружиє масового враження. 100 тонн, одна літрова банка. Так, да, так. Да. Вот. И вот с такими мы игрушками сейчас играемся, и еще и в такой ответственный для Украины час.